EA Sports. It's in the game. Ну что ж, посмотрим демо игры Fight Night Champion. В демке доступно два режима. Бой против компьютера или друга и по онлайну. Ну, попробуем онлайн, наверное. Видно, что онлайн-демо доступен до 17 февраля. Профессии выбирает, кем он будет играть. Я вот Взял пальцы. ну давайте мухами возьмем. Сразу признаюсь, предыдущая четвертая часть мне не понравилась. В основном, конечно, из-за графики не такая реалистичная, как была до этого, она какая-то стала мультяшной, как, как, будто бойцы были сделаны из пластилина. Вот презентация. Как обычно, все красиво. Три раунда yeah, uh, у нас демо версия. Что Мухаммед Али на ринг. И что мы видим? Ну, конечно, Али уже видно, что выглядит по реалистичному. Вот единственное, что смущает в данный момент, это зрители. Просто обратите внимание, зрители слева, они не смотрят на чемпиона, они смотрят куда-то в другую сторону я по даже смотреть на Тайсона на данный момент, потому что он мимо них идет. Вот, конечно, это, конечно, мелочи, но хорошо бы это исправили в полной версии. Мы видим, Тайсон, конечно, хорош. Тайсон красиво прорисован, реалистично. Даже шрам какой-то он есть, или что-то прострижен. Пока мне все нравится, выглядит красиво. Помню, что играю, сейчас будем играть в онлайн С первым попавшимся противником. Непобедимый Майк Тайсон. Я играю за Мухаммеда Али, который ну, более легендарен, даже я бы сказал, чем Майк Тайсон. Вы знаете правила там, не кусаться, не щипаться там и все такое. So, поехали one, three, anticipated... попробуем right сделать этого Тайс <как> Движение, движение, да, движение очень красивое двигаться прям похоже, как на самом деле они двигались. Ты сейчас мне напостеляет, я чувствую. Давай, давай, иди сюда. Сложно комментировать, когда... Приходится вот так вот бить. Well, Кстати, еще одно из изменений в игре, это то, что носить удары теперь можно не только стиком, но и кнопками привычными. Подар, треугольник. давай, Али, порхай, как бабочка, жарь, как пчела. Большой лаги, замечаю, конечно, но это не так критично, как бывает в некоторых играх. Goes up top with the right hand. No way, no way. No Something's got a stick. He sends the combination to the body. It is a seesaw battle early on here. Amazing stuff out of these two. What an intense hook landed by Muhammad Ali. Tyson's tagged by that power shot.

или пасы ну Поехали. Раунд 2. Надо быть посторожней. Это Тайсон. Ну и сразу же я получаю, да? Давай, Али. А, за тут можно же... Есть такая фишка. Резко дергаешь. Кандалок. И он резко отскакивает в сторону или назад. I don't know if he's hit to the idea of becoming a counter puncher, but I get the sense you'd agree with it. Yeah, definitely. I mean, he's got the perfect platform <laughs> of for The guy's walking in the right yeah, now, now, he can time him, he can counter him. Oh, he did this, Muhammad Ali is doing a good job tonight on the outside. He's able to score from the outside, keeping a safe distance away from his opponent. Back and forth they go. Each man getting the best of it. Teddy, he did a smart thing right there. Oh, Just created That's enough a bit. space and then landed the counter punch. Looked like the will of the wish. old great Willie text made him miss, made him pay. Mike Tyson's right hand working well that time. He scored well. That's a forceful two punch combo by Mike Tyson. Ugh. Да, надо отходить. Ух ты, ёлки-палки. Знаю, что Али много выдерживал ударов, конечно. Но это от это очень тяжело. Но удар не удар нехилый. Не зря 18 лет чемпионом мира стал. А, получи по корпусу. Давай, Али, хвастчи его. Обработаем ему корпус. Ой-ой-ой, Али сдох, по-моему, немного. Ах ты, толкай его, толкай. Ааа. А вот да. Концовку неплохо отыграли, ну, конечно. Уничтожили немного. чуть ли раунд третий. Али начинает атаку. в этой игре можно использовать запрещенные удары, но Али как-то все-таки, я думаю, не применял это дело в жизни, поэтому мы не будем а вот, Тайсон не мешал бы сделать укус за ухо такой вот туда. Почему его здесь нет, я не знаю. Пошла, рубила. Ну, нельзя столько пропускать, конечно. Ну, он... Ох ты, Тайсон получил, походу, у нас немного. Давай, вали его, вали. Вали. Yeah. Али чемпион! Какой отличный апперкот! Тайсон на полу! Смотрим по другим углом. О, два раза он получил. И еще по макушке. Да, смотрите, трусы все в крови у Али уже. Да, он так успел ты. Ну, Встаешь что ли? Встает. Ну, Тайсон не был бы Тайсон, если бы он не встал. Давай, Али, вперед! Али, чемпион! Пархай, жаль! <паспорядка> а, Али встал. Все трусы в край, <паспорядка> а? Joe, this is the kind of fight that it has nothing to do about money. It has everything to do about legacy. How they're going to be remembered? Dollar left hand to the head. The right, right. Light light Very accurate with the overhand right. A stinging uppercut by Muhammad Ali. Корпус, корпус, uh -huh. Закончился раунд. Uh -huh. Ух ты! Алита даже рассечение похода Посмотрим, кто победил. я думаю, у кого нет что победил Мухаммед Али, великий Мухаммед Али.

Увидимся в следующий раз, когда будет полная версия.